в такой бездопоможной у юридичным сенсе паперы, якую э, опубликовала Министерство внутренних справ, я давно уже не читал, видать, вельми успешно все это Там навод нельзя разуметь, кому належали эти пистолеты. Нет, так я не так не принекляеве написаны, что может быть и мне. Але они мне не належали, у меня не было никаких пистолетов, у меня и патронов не было от их 39. Вот у этой скрынце, Какая за вашей камерой лежали патроны, Олег, а это были будавнишие патроны, якие мне хотели записать за правда. Слово будавнишие не было в опис сразу включено, разумеется. И только мой сосед. я я просто вытягнул с хаты у якости понятого, они не хотели его брать, настоял на тым, как он написал в родок, что это хлопец все-таки. Не патроны, какими мы хотели вас забить, а Ты патроны, какими тут господар робил ремонт, разумеешь? Ну. И я думаю, что все ты обвиновавши, некие будут связаны там, с некой криминальщиной, будут находиться минобито в этим шляхом. Я... Там еще сказано, что не быто у наших телоохонников некие пистолеты из Я кажу вам с усим официально, те, как за угодно. Никаких телоохонников у меня не было. И не могли. Когда не было телоохонников, то я, у них могли найти знайти пистолеты. Я мягко кажу, не разумею.